Ну, у нас не было месяц в лесу. За это время тут выпал у нас небольшой снежок. Все мокрое. Мы не можем развести огонь уже, наверное, почти час. Пытаемся, но не выходит. Ну, все мокрое, это вообще. Где-то сухие палки по домикам находим, но это почти не помогает, потому что оно даже так как-то не хочет разводиться. Мы уже потратили 2 коробка спичек. Да, это достаточно много. Но там они не полные все равно были, по чуть-чуть. Зажигалка почти вся кончилась. С другом пытаемся развести, не получается вообще вот. Чуть-чуть есть огонек иногда сильный, но он сразу перестает. Деревья качаются сильно прям. Страшно на 3-м этаже сидеть, но вот так вот. Ну, что у меня в планах, в принципе? Ну, в принципе, сначала рассказываю. Мы не ходили в лес, потому что мы не могли даже собраться потихоньку, чтобы было все нормально. Одному не в кайф идти, чтобы там что-то делать одному, это вообще жестко. У меня в планах купить экшн-камеру, чтобы записывать нормальные ролики, а не на телефоне, вот так вот. Купить там память карт и штатив. Это все в планах. Также у меня какие-то сейчас не начался бизнес-тема. У меня, что я деньги зарабатываю. Вот еще мне батя даст 500 рублей через 2 дня вроде где-то так. Не завтра. И буду покупать тогда уже. Это будет, наверное, через неделю-две, когда я экшн-камеру куплю. В принципе, было скучно без видео. Я уже хотел что-то снять, потому что канал пустует. За это время там за один ролик на 8 минут 400 с чем-то там просмотров набралось, не знаю. Где-то примерно за час или за день даже. Вроде за день. Сейчас пытаемся развести. Ничего такого. Чуть не запнулся уже 2 раза. Там у нас вот так плохо все проходит. Не можем ничего развести. Спустимся на 2-й этаж, покажу, что там происходит. На 2-м этаже вот так. Я поднял вот эту, я думал, она сухая, но она покрылась даже вон там вот льдом. С этой стороны не промокла, но здесь все-таки сыро. Значит, пропускает. Это до сих пор здесь осталось. Я не помню, вот это здесь висело или нет. Вот так вот. Пилы в этот раз нету. Но огонь затух. Есть. В принципе, так раздуваем той досечкой, доской для готовки. Ну, я не знаю, получится ли у нас что-нибудь из этого или нет. Не знаю. Если у нас не удастся развести огонь, мы попытаемся что-то сделать, но сейчас стукнул небольшой мороз и что-то холодно. Здесь как-то хоть и тепло, как-то от ветра. Но, в принципе, у меня в планах с домиком сделать стенки нормальные, чтобы они были без вот этих щелей. Чтобы зимой у нас сюда ничего не заносило, не продувало. Ну так, чтобы здесь было тепло. Может, я даже, в принципе, к зиме закажу даже сюда печку, как-то сделаю на кирпичах и все такое. Ну, будем дальше сейчас пробовать раздувать огонь. Если мы не раздуем, это будет плохо. И либо мы будем работать без огня, либо с огнем. Ну, шел где-то еще полчаса. Но в итоге у нас вот такой огонечек. Уже что-то. Мы приехали сюда с Артемом. У нас небольшая полторашка воды. Мы ее подогреваем. Она чуть-чуть уже вздрявилась, но это ладно. Только сейчас ноги Артем отогреет. И в итоге я сейчас пойду с топором пару деревьев свалю сюда, чтобы на зиму подготовиться. Если мы зимой дрова не заготовим, это все. На зиму. Тогда у нас очень будут большие проблемы, чтобы развести костер и было у нас тепло. В общем, прошло минут 10 с этого кадра, и мы ужин таскали. С Артемом мы начинаем готовить дрова. Чуть-чуть осталось. И вот здесь вот столько вот.
все считается, ну ладно. Я их буду потом ломать и складывать на эти все ежаки, чтобы дрова потом все обсохли, и мы могли их использовать. Опа, чуть не упал. В планах еще принести лопату, но это уже явно не сегодня. Мы обратно туда не пойдем домой. Я на сегодня хочу хотя бы один лежак заполнить. Пока что еще не знаю, что сказать. Работа еще не длится для домика или для кухни. Но я думаю, сегодня буду делать либо кухню, либо домик. Это уже вот так. А до 4-го этажа дойдет я не знаю когда. Там одна балка так и прибита, она до сих пор не упала за месяц. Никто здесь вроде бы не был. Но скажу заранее, если вы нашли это место, не приходите, ну, типа, можете прийти, отдохнуть здесь. Сильно дрова не жгите и не ломайте домик. Все это строится довольно очень долго. И, по сути, место очень хорошее. Я не хочу это место терять, переселяться куда-нибудь в другое место, но недалеко от дома. Ну, вот так вот. Не хочу сильно его терять. Здесь лес такой нормальный. Хоть... Не, ну, кстати, он большой. Короче, вы поняли. Просто здесь ничего не ломать. Ну, вот так как-то. Мы уже чуть заготовили. Сидим с другом, отдыхаем на вот этой вот фигне. Она промерзла. Сейчас глаза дыма летит, не могу нормально глаза открывать. Уже немножко темнеет. На камере сильно не видно, но сейчас темнеет намного сильнее. Я отойду-ка. Ну, сейчас довольно стало холоднее, и мы раскочегарили печку. Ой, печку, костер. Сейчас сидим, греемся. В итоге мы забили первый склад дровами. Сейчас немножко подготовили. Большие дров туда накинули в костер. Греемся. Все-таки я не знаю, я хочу даже сюда каких-то в планах печку купить, да сделать, чтобы здесь могло вот топиться. Но у стенки обязательно надо будет нормально закрывать к зиме. Сейчас довольно холодно. Вот, дым. Так, немного холодновато. В принципе, даже не знаю, когда мы в следующий раз придем. Надеюсь, уже опять же не через месяц. То я этого уже не хочу, как-то хочу побыстрее. В итоге надо будет еще делать кухню. А то кухня вообще что-то там простаивается. Но это ладно. Мы написали в нашу там группу, кто типа еще люди пойдет. Может, новые люди будут. Но это уже не факт. Просто вдвоем в 4 руки неохота делать. Потому что долго. Вот это еще туалет какой-то. Надо будет закрывать. И вот это вот дырь. Я не знаю, чем мы ее будем закрывать, но каким-нибудь полотном или что-то такого. Посидим сейчас, да, наверное, пойдем. Не знаю, что делать еще будем. Довольно холодно. Вот я не знаю, куртку не одеваю, не хочу. Без него удобно. Вот эта фигня. Она же промокла, она вся застывшая. Холодновато сидеть, но это ладно. В принципе, вот так вот выглядит все. Прикольно. Ночью здесь особенно прекрасно. Когда стенки сделаю, я вообще хочу как бы летом, может, здесь даже на ночь остаться. Не знаю. Если стенки будут все нормальные и все такое. Если прикольно тогда будет сидеть. И сделать, я еще планирую. У меня в идеях, в принципе, в мыслях была такая вещь, как сделать вот это вот. Вот здесь балку поставить и какую-нибудь, где лестница, вот здесь сделать дверь. Чтобы прекрасно было. Ручку какую-нибудь. И, в принципе, сделать какой-то водопровод, чтобы взять и руки помыть. Я хочу принести из дома какой-нибудь бачок, туда воды налить. Ну и чтобы быть руки, какой-нибудь водопровод сделать, не знаю. Чтобы что. Мыло притащить, да. Чтобы ручки чистенькие были. Но здесь особо-то не надо, потому что здесь всегда работают. Но сейчас мы где-то здесь
посидели, наверное, часа 2, поработали. Мы сюда выехали где-то только полтретьего, потому что мы собирались еще с одним другом, но этот друг, ему мама не разрешила в итоге. Ко мне Артем приехал, и это за него примерно, наверное, часа полтора, пока он ко мне приехал, с этим, без друга. Он, конечно, нас положил, времени много у нас стирал. Сейчас начинает темнеть, и мы не хотим уже работать, в принципе. Но нам как-то надо будет еще что-то делать. Я, в принципе, планирую на выходных следующих сходить. Сейчас у нас понедельник еще. Что там, 4 дня осталось. А потом уже что-то делать. Не знаю, если я приду, если не приду, то там какие-то, может быть, будут планы и что-то такого. Может, я буду просто гулять. Может, какой-нибудь небольшой влог запишу, не знаю. Один на эту тематику, не по домику, не по всему, а чем-нибудь какой-нибудь влог, как я гуляю. И все такое. Но пока что все. Надо еще придумать заставку для видео. Как-нибудь так сфоткать красиво. Это я уже не знаю. Чтобы прикольненько было. Ну, в следующий раз точно уже будем заготавливать на стенки вот сюда вот. Ну, пока что вот все. До кухни я не знаю, когда дойдет. Ну, в общем, вы были на канале Лесной Застройщик. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Все-таки у вас совесть есть людям поставить за их работу. Хотя бы лайк там или подписаться на канал. Ну, с вами был Лесной Застройщик. Всем удачи, всем пока. Короче, это немножко в черный кадр, неудачные дубли. И вот этот человек сейчас здесь залезал с третьего этажа. А мы здесь фонарики поставили, чтобы было удобно одеваться. И в итоге вот так вот. Ну, это можно теперь отделывать. Зачем он нужно? Ну. Сюда, короче, огонь уже вот так вот. Уже темно прям. Но сейчас сюда будем новую пробивать, короче. То все уже. Короче, собираю вещи, и мы будем отсюда уже сваливать. А вот теперь точно. Всем пока-пока.